всем привет друзья сегодня я вам покажу э, э, советы на на roblox на place на play на э, на под названием Revals и или как там я не помню как он называется в roblox и place да, в roblox и place и я сегодня вам покажу расскажу и покажу, я как э, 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 можно выигрывать и каждый или можно так далее играть. Ну короче, чтобы и зарабатывать. Ну я как, ну я был новбом, я вообще не не мог э, делать ничего, а так я уже понимаю, как можно делать такие штуки и так далее. Ну и блипы, прыжки. Ну, там, как можно дуже легко накупить 25, ну, 25, эм, или, ну, короче, 15, эм, 15 эм, таких, так, да, ключей. Ну, когда вы заходите сразу в игру, то вам даете 5, 5 ключей. Так, 5 ключей. И вы на этих 5 ключей можете на что-то складать. Или что-то купить. Купить, да. Ну, ну, смотрите. Ну, чтобы очень круто блифить, то вам нужно э, Ну, вам потрібно щось, що шоу що, що зривати. Наприклад, граната. Граната зразу дається. Колі. Е, ну, давайте вам нужна граната. Кось у вас є граната, то, то ви можете підправити і літати на гранаті. А щоб е, е, ще, ще можна літати на. на базуки. И традера. Ну, короче, хто что е, пьноты какие взрывается, да. Ну и ш, е, ну, е, когда что взрывается. Ну, давайте я не буду тянуть и перейдем к суть видеоролику. Ну, погнали! Ну, смотрите, например, прим, у вас есть базука. Ну, давайте в первом е, Я вам покажу, как можно очень сильно бегать на на этой игре на телефоне. Ну давайте, если тут снизу и такая кнопка просеять но ну, вы должны бегать и это, и потом дальше доживем два раза нажимать, и у вас будет показывать очень крутой блиф и почти у тебя не могут попасть, почти невозможно, но это возможно, но очень трудно. Ну смотрите, ну чтобы ну, давайте, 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 Если у вас базука есть? То вы можете такое пакету есть? Сейчас покажу. Сейчас. Вот так. Ну, очень круто подкидывать что-то вылетело. Сейчас, блин, зайду. Ну, смотрите, ну, короче, ну, короче здесь, ну, здесь. бегите и стреляйте под себя, вот так подпряйте, но ну, вы должны перше стрельнуть, а потом, а потом, ну, короче, как-то так должно получиться. Ну, короче, о, так. Ну, короче, вы должны вот эту кнопку очень быстро нажать. Ну, подпрыгнуть, а потом вот так. так. Как-то так должно получиться. Сейчас. И так, а потом стреляете, добиваете противника из какого-то пистолета. Ну-ка если у вас есть граната, то вы должны подожать и, и потом смотреть. Вы должны... если у вас есть граната, то вы сейчас что-то у меня что-то не грузит. можно ну, ага, так пицца. А у меня просто перезарядка. Да. Yeah. Ну, Это очень крутая фишка. Ну, вот давайте. Вы тесните, а потом подкидаете, а потом ждете нужный момент и вас подкидывает. И это очень круто, ребята. Пользуйтесь. Ну, смотрите. И -ка, если у вас есть, эм, ну, инчай ну, и например, у вас есть вот такой пестик, сейчас покажу, ну, например, есть, эм, ну, например, есть, эм, вот такой, но из этой тоже можно подкидывать, воды Короче, вот, такой, вот так можно подкидывать Ну, очень круто. Ну, короче, это очень круто. Куда-то я залез. А, можно сюда залезать. Там. Ну, короче, это очень круто. Ну, еще... Еще очень круто добивать, добивать противника, то вам должно, должно быть. Сейчас покажу. Вам у вас должно. Сейчас покажу. Вам вас должно быть. Еще очень, очень крысить в этих штук, то вам должно должен быть лук. И... и вот такие и у вас должна быть пила ну и Долж... должна быть после поля еще раната ну, смотрите вы стреляете стреляете смотрите стреляете а потом добиваете так да. ну дверь смотрите, если спереди, спереди убивать противника, то у вас будет наноситься 60 урона. Да. Или просто 120. А если есть спины, если есть спины, то будет, 120 урона. Ну, короче, эффективнее бить как хочешь. Лежит как... какой у тебя удар? Ну, давайте, э, или вы можете взять этот дробаш, и это, и пилу. Ну, и это, и это, получается. И четыре пули из него влетают. Это очень много. За раз. Короче, этот самый крутой лут, какой я нашел. Ну, это, чтобы кидаешь а потом наносишь урон, а потом ослепляешь, и ничто противник не видит. На пару секунд, ну, если вы хотите крутой лут, реально, берите эту, эту, копье, ну и... Ну, ну и молот. Молот когда ты кидаешь, у вас разбиваются и осколки летят. Это очень круто и очень влипательно Ну и осколки нанесают ну, 120 урона, это очень круто. Смотрите. Так, да, и смотрите. Вы стреляете, а потом добиваете этим. Вот. Смотрите. А потом этим добиваете И вы убиваете. Это самый крутой лут, какой я зашел. Зашел. И добиваете. Так. И, и, и добили. Ну, давайте проверим это в дуэли. А у меня и инчий лут. Я новичок, короче. Да. Ну, РПГ ну, так сильно дорого не, ко не коштует. Это РПГ коштует 25 этих штук. Очень мало. А это очень мало. Ну вот да. так, ну давайте. Ну, это самый крутой лут. И он ко э стоит примерно например, на... То есть, это... Короче, этот лут вам нужно очень много этих... Mm. Тех ключей, да. Чтобы... Ну, да, это 120 ключей. Или даже чуть-чуть больше. Ну, Но... Давайте пойдем в PvP. Арену. Давайте в PvP арену пойдем. А, я в PvP арену буду. Кто за мной? Кто этот снят? О, на компьютере, на джойстике у меня, то ли... Джерстик. я хочу с ним поиграть он немножко нуб, нубик, так сказал. ну нубики это не решают. может он, он очень круто играет просто на на другом аккаунте, я не знаю. Но давайте премьеру блип. но для новичков я предпочитаю э, купить копить на на рпг ну, у меня что-то здесь Чтобы Прокачать дальше мой этот пистолет. Ну, нужно очень много копеек. Или... Ну, короче, ключи. Я очень много. Ну, короче, путаю. А, а я же еще ни разу не был. Я пусть это. Блин, да круз. А мы. А я тут все. Ну. Так. Я кого-то здесь видел. Он где-то подкинул. Он где-то... Блин. Так, Камил Тут моя сестра. Блин, а кто меня убил? Ну, есть гранат. Вот я эту карту не хотел. Мне так не дала аварии я почти его убил я yes, с убила короче вам потом очень а, тренироваться чтобы игровать но этот очень Он меня, блин. Мне очень много, блин, убили. Давайте попробуем из маленького пистолета. Он очень сильный. для новичков. Реально очень сильный. Я гранату у него. Да, блин, опять. Еще два раунда и он меня победит. Давайте попробуем из колокох его убить. Давайте на кулаков поборемся. Как пацаны. А никак. Где он? Не себе. Да блин, опять. Я же говорю, КРП очень сильная. Так. Короче. Блин, блинский. Убили, пацаны. Ну, короче, эти были все, все советы, но я уже не рекомендую эту игру играть. Ну, оно... Ну, ну, чуть-чуть крутая. Но не настолько. Ну, для истории подойдет Вот этот. Блин. Ну, ну, на ну, ценсе. Вот Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, с вами был... Ну, с вами был... Ну, с вами был... Ну, и все. Всем пока, -пока. Koroho vidíš,